Вас витает канал адвоката Виктора Колбанцева. Офицеры, как полиция, так и военные. И таких конфликтов, которые получился, будет очень много. Потому что вы поймите, мы вроде все бойцы, мы вроде все офицеры, но мы разные. Одни среди нас проливали кровь и теряли здоровье на нуле, а другие просто ходят по городам и прессует население. Поэтому эту разницу все мы должны чувствовать. И этот процесс, он важен не только для меня и не только для военных, но для всех, для всех граждан Украины, чьи сыновья, отцы, братья, мужья сейчас носят форму и воюют на нуле. Мы будем возвращаться, и у нас будет достаточно конфликтов. Это не первый и не последний конфликт между офицерами. И многие, может, не понимают, что происходит. Так я вам хочу сказать, война вносит изменения в нашу жизнь. Война вносит изменения в жизнь каждого из нас. И мы должны чувствовать эти изменения и что-то менять в законе. Должна быть интульгенция для воинов, которые контужены, которые ранены, которые прошли ад и имеют претензии для тех, к тем, которые отсиделись в тылу. И поэтому это уголовное дело должно заложить камень. Камень во все отношения между офицерами. Или мы начнем друг друга слышать и уважать, или мы начнем друг друга мочить. Потому что мы прошли ад, и у нас есть вопросы к тем, кто отсиделся. И я думаю, у каждого военного, который был на нуле, есть какая-то обида. Почему? Потому что мы там были брошены, брошены теми же полицейскими. И это каждый военный знает. Поэтому давайте все обратим на это дело внимание. Потому что ваши мужья, ваши сыновья будут проходить ту же самую школу на гражданке сталкиваясь с офицерами, которые дуют щеки, не будучи офицерами. Повторите, пожалуйста, призвища имя Попайскови. Еще... Онищенко Руслан Ильич, командир торнадо. Нас тоже держали долго в тюрьме, и также прокуроры говорили, что мы убежим в ДНР и в ЛНР. Но все 12 пацанов, которых освободили, все воюют. Один я не воюю по причине того, что у меня операция, у меня заменили сустав благодаря война поцеловала в ногу. Сколько воздержали? 7 и 2 месяца. 7 лет и 2 месяца. Мы кричали, мы требовали, основное наше требование было сделать наше заседание открытым до всего сообщества. Но нас обвиняли в дерзости, в наглости, не слышал наше основное требование, чтобы суд был открытый. Если нас обвинили в каких-то преступлениях, нам нечего стесняться, и мы хотели, чтобы все граждане этой страны видели, за что судят добровольцев. И вот прокуроры тоже утверждали, что мы будем прятаться, но все пацаны на нуле, на войне, и уже есть погибшие. Кто следит, тот знает. Также, что касается Виктора, он должен быть там, где он знает, что делать. А то, что он немножко злой, и я немножко злой. А хотите узнать, почему? Или вы догадаетесь? У нас есть повод злиться. У нас есть повод злиться. Поверьте, есть повод. Шановные записники, правде хочу сказать, что простые люди... Надзвичайно вдячні вам за ваші вчинок, за захист. Тому честь всім, хто зараз зі щитом і шана тим, хто на щиті. Слава Україні! Героям слава! Вистоїмо! тримайся. Переможемо обов'язково. Рано чи пізно це буде перемога. І по-любому герої повинні бути героями, а не вибачте, дермом якийсь. Удачі тобі! Тримайся. Дякую. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.